главной базы Черноморского флота России в Севастополе в море выведены почти все корабли, имеющие на борту ракетное оружие. Об этом сообщает Крым Реалии. Без учета противолодочных кораблей, минных тральщиков, разведывательных кораблей и судов вспомогательного флота, в море сейчас могут находиться все 3 фрегата проекта «Буревестник», все 4 малых ракетных корабля проекта «Буян-М», 2 ракетных катера проекта «Молния-1» и 1 БДК проекта «Тапир». Кроме большого десантного корабля, все эти корабли несут на борту ракеты.